Украина. с новым счастьем. Самое главное достижение это то, что мы все работаем вместе. И общество, и журналисты, и полицейские, и наша команда, и все, и полицейские. Все, и старые, и новые. Это самое главное достижение. С Новым годом опять. счастье, здоровья и процветания. Привет. Как дела? Здравствуйте. здравствуйте. С Новым годом. Спасибо. Какие я, вы все красивые в новой форме. Можно я здесь поставлю? Ну, да, пожалуйста. Здравствуйте. Мама, еще было чем заняться. Все серьезные такие. Здравствуйте. Здравствуйте. С Новым годом. Поздравляю. Можно я с вами буду в 12 часов? Можно. Поздравляю. Можно? Конечно. С Новым годом. С Новым годом. Поздравляю. Спасибо. Здравствуйте, не-не-не, сидите. С Новым годом, поздравляю всех. Спасибо, спасибо. Спасибо, вас также. Здравствуйте. Спасибо. О, как красиво, какие красивые. Поздравляю. Это наш центр, самый главный. Вот это душа города. Этот центр управляет нарядами, так что мы отсюда видим все наряды и патрульные, и полицейские, так что очень важно, чтобы эти люди работали э, хорошо, очень важно, чтобы эти, у этих людей было все удобства, которые обязательно для них. Потому что это и есть, правда, вот, э, душа полиции, реально. И мы очень надеемся, что в следующем году мы сделаем все для того, чтобы улучшить и базы, и э, технику и э, технологию, которая важна, чтобы наш город, не только наш город, чтобы наша страна была э, в жила спокойно, нормально, без криминала, без суеты и так далее. Так что мне важно, чтобы я сегодня вот с ними встречаюсь. И это важно не только для меня, я думаю, это важно для всех полицейских. Реально наша самая главная задача, сделать все, чтобы защищать людей. Все абсолютно. Мы этого обязательно вместе сделаем. Меня часто спрашивают, вот с кем вы работаете, вот кто эти люди, которые строят новую полицию. Вот эти люди, которые проработали и будут работать, которые есть профессионалы своего дела. Люди, которые уже переаттестовывались, смотрите, на них уже новая форма. Они уже Поліцейські, реально настоящі поліцейські, настоящі поліцейські України. Обстановка, обстановка спокійна перед началом Нового року. Більш громадяни відпочивають. Ну, так. Кримінальної обстановки, як збільшення, то не наблюдається на даний час. Ну, побачимо після Нового, года, як люди відпочинуть, вийдуть на вулицю. А, я знаю что вы работаете очень много работы я хочу вас поздравить с новым годом с новым счастьем ребята опять и а, вы наверное понимаете что город на вас полагается работайте пожалуйста спокойно тихо и мудро как мы всегда с вами говорим спасибо Новым годом. Опять. Вам тоже. Один. Новым годом. Ну-ка. Да, охраняй город, пожалуйста. Да? <реклама> привет! Да. здрасте, здрасте. Да. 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 я хочу вам пожелать всего наилучшего. А самое главное, мир, процветание и всего роскошного, что... потому что я реально очень люблю Украину. Это наша страна, огромная, сладкая родина, правда. Так что мы будем а для я... этого работать, чтобы все у нас было хорошо. Здравствуйте. Здравствуйте. Спасибо. Спасибо. Счастье. Добро дня. Як діла? Все хорошо. Хорошо. Працюйте. Вам удачі. Вам тоже удачі. Новим роком, ребят. Професору нам нравится. Да. Все добре. Нам подобається наша робота. Ми задоволені тим, що ми тут служимо, і ми вважаємо, що зміни йдуть на краще. Тому бажаємо всім українцям гарного нового року, щоб в новому році збулись всі їхні мрії. і щоб кожен з нас отримав те, що він розраховує, скажімо так.